Добрый день, меня зовут Львов Антон, я занимаюсь каминами барбекю в Санкт-Петербурге и Ленинградской области. Это третья часть нашего видео, где мы в каркасном доме в Ропшинском поселении делаем камин с кассетой. На данный момент что мы видим? У нас уже практически готов конвекционный объем. Заказчик попросил вывести 4 воздуховода для отопления второго этажа. Соответственно, вот эти гибкие воздуховоды, они заизолированы фольгированным скотчем. И, соответственно, после того, как мы закроем вот эту вот фронтальную стену, закроем тоже ватой и гипсокартоном. Впоследствии здесь будет 2 окна у нас вырезано для того, чтобы теплый воздух выходил наружу, для того, чтобы обогревать вот это помещение. Вот. И 4 канала для того, чтобы теплый воздух уходил и обогревал немножко помещение второго этажа. Соответственно, практически готово тело камина. Специально не стали зашивать вот эту фронтальную панель, чтобы можно было увидеть внутренности. То, что изнутри наша кассета как в фольгированном ватном мешке. Соответственно, теплый воздух будет уходить только в отверстие, отведенное для этого теплого воздуха. Вот, значит, задняя стенка — это у нас противопожарная отступка толщиной 150 мм плюс еще вата. Вот, соответственно, подключен у нас уже камин к дымоходу. На втором этаже сейчас ведутся работы по зашивке трубы в гипсокартонный короб. И впоследствии в 4-м финальном видео мы с вами посмотрим, как выглядит техническая часть в полностью сделанном виде. И на втором этаже как это выглядит, и вид с крыши. Спасибо.